Ну, видите, какая идет борьба внизу турнирной таблицы. Практически до 10 места команды идут очень плотно. И поэтому идет очень такая напряженная борьба. Если вверху турнирной таблицы, там уже все ясно. Команды практически играют за высокие призовые места, то внизу за выживание. Поэтому так и предполагалось, что игра с Рухом будет очень тяжелая. После поражения дома и наше поражение на выезде, мы практически рядом в турнирной таблице. Эта игра была за 6 очков. И как исторически сложилось, сколько мы игр не играли с Рухом, соперник всегда был сильнее нас. Поэтому хотелось сломать эту статистику. Ну, в принципе, в какой-то степени нам, может быть, и удалось. Вот. Если сравнивать, как вы говорите, два тайма, то первый тайм все-таки как мы не нацеливали игроков сыграть первый тайм активно, напористо, у нас не получилось. Долго мы разминались целый тайм, поэтому, может быть, и соперник в какой-то степени имел это реальное преимущество игровое. Вот. Во втором тайме мы сделали коррективы, вот, подсказали футболистам, где нам усилить, в каких говорить, моментах в атаке. Второй тайм стал совсем другой. Вот. Появились моменты, появилось обострение у ворот соперника. Вот. Игра была, будем говорить честно, равной, равной. Единственное, что может быть, у нас было немножко больше моментов. Реализуя э, пенальти, забей, э, мячи, которые были... И находились в голевых ситуациях возле ворот соперника. Не хватило немножко движения, опережения, просчета этих моментов. Поэтому я считаю, что игра удалась. Я так сказал ребятам, что это ничья, это какой-то плюс в нашу копилку. Проблема очень большая у нас в линии атаки. Вы сами видите, мы ищем, но пока те игроки, которые выходят, не могут усилить нашу атаку. Молодой Авраменко, крайние наши полузащитники Боровский, Степанчук, то Богданов, то Саркисян. Все-таки ищем какие-то сочетания в звеньях, компоненты игры. Вот, но не получается. Ну, будем надеяться, что придет время, что мы найдем игроков, которые помогут нашему лидеру Тимченко, помогут команде в целом и где-то стабилизируем игру как в обороне, так и в атаке. Тогда будет игра смотреться, будут голы и я надеюсь, что будем брать очки. Скажите, пожалуйста, вопрос по пенальти пробивал Богдан Боровский. Мы знаем, есть в команде и Степанчук, тот же и Пескун, которые до этого в отсутствии Тимченко пробивали. Вот это было заранее говорено, либо же это уже решилось экспромтом на поле, поскольку это всегда интересно знать. Нет, это было заранее объявлено на установке, на тренировках. Ребята бьют 11-метровые для себя. И Богдан очень хорошо исполнял на среднем ударе, четко поставленный удар. Поэтому мы решили, так как у нас основные исполнители это Тимченко и Степанчук, но тот, кто зарабатывает пенальти, желательно, чтобы не бил, а это был Сергей Степанчук. Поэтому на установке было сказано, второй бьет Боровский. Ну, вроде бы он пробил, надо еще посмотреть на видео, не, мне не видно было. Большая группа игроков стояла. Ну, хорошо сыграл вратарь соперника. Может быть, нужно было чуть-чуть посильнее пробить. Там да, не среагировал вратарь.